В Верхнеколымске сохраняется режим чрезвычайной ситуации. Последние подробности по телефону передает наш корреспондент Наталья Ломанова. Уровень воды продолжает увеличиваться. По последним промерам, в 8 часов вечера по местному времени Зырянский водопост показал 910 сантиметров, как, собственно, и утверждалось в прогнозе Якутского управления гидрометеослужбы. На Исачной, где расположено село Верхнеколымск, сейчас проверить уровень воды не представляется возможным, так как водопост находится под водой. Последний промер был сделан сегодня в 8 часов утра, и на тот период он достигал 932 сантиметров. Некоторое время в части домов Зырянки не было воды, так как на двух котельных поселка водозаборы переводили на временную схему работы. Сейчас водоснабжение вновь подключено. На Верхнюю Колыму летит Анатолий Скрыбыкин, заместитель председателя правительства республики. Как ожидается, перед посадкой будет произведен очередной облет затопленных территорий, объезд затопленных территорий на лодке. Что касается использования маломерных судов, то главой районной администрации сегодня подписан документ, разрешающий использование лодок на улицах Зырянки и Верхнеколымска на весельном ходу или есть течение, то с использованием лодочных моторов на малом ходу. Иначе как на лодке во многих местах Зырянки, не говоря уже о Верхнеколымске, и не проплывешь. Наталья Ломанова, НВК «Саха», Зырянка.